Сильный ветер, вот смотрите, ветка, например, упала такая огромная, и вообще тут везде ветки валяются, вот идешь, и просто куски деревьев валяются. Да, очень сильный ветер. Я собираюсь записаться к лору, вот, записали меня, на флюорографию не попала, оказалось, она вообще в другой поликлинике, вот, и нужно будет туда ехать. Такие вот дела. Пишите, как у вас дела. Я думаю на массаж записаться в этом месяце. Думаю, расслаблюсь. Отдохну, так сказать. Ну вот, смотрите, это ничего не пилили, это просто вот они попадали. Вот такие вот дела. Аллергия у меня, ну, так скажем, терпима. Вот, сейчас самое обострение аллергии. Такие вот дела.